Привет! В этом ролике пойдет речь о GigaK 61. 61 клавиша. Механические игры. Клавиатура. Оптический переключатель. Gateron с возможностью горячей замены RGB. Type-C программируемый 60% макет. Это игровая клавиатура. Ее стоимость составляет $60. Поддерживает около 16,8 миллионов цветных истинных RGB клавиатур. С драйвера можно настроить массивные световые эффекты. Также в ее настройках присутствует всеми любимая поддержка музыкального ритма светового эффекта. Световой эффект движется в музыкальном ритме. Также присутствуют мощные игровые макросы, которые можно устанавливать с помощью различных функций. Трехслойная редактируемая функция загрузки. Полностью программируемые, предварительно установленные несколько наборов значений специальных функциональных клавиш. Более стабильный и удобный с интерфейсом USB Type-C. В библиотеке программного обеспечения драйверов есть различные световые эффекты, которые пользователи могут загружать и постоянно обновлять. У данной клавиатуры множество положительных комментариев на различных сайтах. Ссылку на данный продукт вы сможете найти в описании или в закрепленном комментарии. Продукт представлен из интернет-магазина Buggood, входящего в десятку лучших. Если вы еще не обзавелись картой, то ссылку на оформление бесплатной дебетовой карты Альфа-банка вы можете найти вместе с ссылкой на продукт. Спасибо за просмотр. Больше видео с электроникой вы можете найти, перейдя на канал.